Электродвигатель мощностью 10 кВт соединен ременной передачей с насосом, который за 30 минут подает воду в объеме 58,75 кубических метра на высоту 25 метров в резервуар. Определите КПД всей установки. Как задача известна следующие параметры. Мощность двигателя равно 10 кВт. Время работы Т равно 30 минут. Объем воды, который он перекачивает, равен 58,75 метра кубических. И на высоту h равно 20. В задаче нужно определить КПД. Знак вопроса. Акцент полезного действия это равен полезной работе, затраченной работе. Полезная работа это будет поднятый объем воды на вот эту высоту. Сразу можно написать, что это полезная работа. Она равна, по сути дела, изменить потенциальной энергии вот этого объема воды. Равно mgh. Масса воды – это объем воды умножить на плотность. И мы получаем вот такое значение. Объем воды V умножить на плотность ρ. Это будет что? Это будет масса. И умножить еще на g, и умножить еще на h. Вот мы получили ту полезную работу, которую выполняет этот двигатель за 30 минут. Мы знаем о том, что мощность – это отношение работы к времени. N равно работа на время. Значит, вот это затраченная работа, которая работает двигатель за это время. Мы можем написать о том, что А затраченная равно мощность умножить на время. Итак, у нас есть, по сути дела, все данные, которые можно использовать для того, чтобы определить КПД. Итак, это равно А полезная на А затраченная. Полезная работа. Объем на плотность на G и на высоту. На H умножить. Все это умножается. Здесь будет мощность умножиться на время. Это затраченная работа. Это работа двигателя в течение 30 минут. Теперь давайте будем подставлять эти все значения. Равно объем 58,75 метров кубических умножится на плотность. Плотность это 1000 килограмм, 1 тонна на метр кубический. 1000 килограмм на метр кубический. Это плотность. Это масса. Теперь множим на G. Мы будем использовать здесь 9,8 G метров на секунду в квадрате и умножить на 25 метров. Вот это все пока числитель, который вот здесь определен. Теперь запишем 10 киловатт на 10 третий. Чего? Джоулей за секунду. И множить на время. Минуты сразу будем превращать в секунды. 30 и умножить на сколько? 1 минута это 60 секунд. На 60 секунд. Теперь давайте будем смотреть, что у нас здесь получается. Сначала разберемся с обозначениями всеми. Метр кубический вот этот и метр кубический можно сократить. Теперь смотрите. Килограмм на метр на секунду в квадрате – это ньютоны умножить на метр. Что такое ньютон на метр? Это джоуль. Получается вот этот килограмм на метр на секунду в квадрате на метр – это джоуль. Джоуль тоже можем сократить. Это сокращаем, это сокращаем. Секунды сократятся внизу. Останется что? Останется только числа, которые надо определить. И, кстати, они будут соответствовать именно определению коэффициента полезного действия. Это все перемножим. Можно кое-что посокращать. Вот 10 третий это можно сократить за 1000. Останется 58,75. То множится на 9,8. Множим на 25. Здесь внизу будет 10. Что множится на 30 и умножить еще на 60. Как видите, везде у нас остались только одни числа, и мы получим 0,7996. Это у нас равно как число, которое мы определили здесь в процентном отношении. Умножим на 100%, 79,96%. Можно округлить это все, можно сказать, что это равно округлено 80%. Решая эту задачу, еще хочу обратить внимание, что надо очень аккуратно обращаться именно с обозначениями всех этих величин для того, чтобы аккуратно их записывать, сокращать и получать именно ту величину, которая в данном случае необходима. Коэффициент полезного действия, он безразмерная величина, поэтому, используя все значения, которые соответствуют друг другу, все посокращалось, осталось только перемножить одни числа.